Мерседес сегодня. Брабус у нас в работе. Это 292, по-моему, кузов у него. Вот так вот выглядит сиденье с регулировками на ручке. Так, на что у него жалобы? Он приехал с жалобой на то, что у него скрипит водительское сиденье. Скрип водительского сидения во время движения. Сиденье, хотя стоит, если честно, мертво. Вот я его шатаю, оно абсолютно даже с места не сдвинется. Странно, конечно. Что там может скрипеть? Он до нас уже съездил в несколько мастерских. Ему ребята не смогли ничем помочь. Кучу смазки ему там везде напхали. В этом сиденье, в полозьях кучу смазки напхали. Вот это вот совсем непонятно, что, почему у нас половица торчит. Так, фишки, клипсы, защелки. Фишка просто болтается у него, черти что. Закрепы вон для этих все оторваны. Так, тут ничего не понятно, в общем, что с сиденьем-то делали. Сейчас мы его поднимем. Ой, блин. Намазюкать-то намазюкали. Ну, говорит, что скрип не убрали. Ой, ё-моё. Вот не защелкнули ничего. И половица у него почему-то сверху торчит. Она же должна у него заправлена быть под этот полозок. Вот такого бугра здесь не должно быть. Черти что. Ладно, в общем, нам нужно начать с разбора сидений этого. Мы сейчас будем потихонечку все это дело разбирать и освещать, как оно все работает, как оно все снимается на вот таком вот сиденье. Сейчас я его вперед подвину. Вперед двигается, получается половица, вон заедает. Ой-ой-ой. Что-то вообще тут накрутили, наворотили человеку. Ага, это так не должна сниматься легко. Что-то она совсем. Ой, туда. Она так легко не снимается. Вон крючочек уже лежит у него. В общем, короче, все понятно. Мастера лазили, походу. Так, это еще вроде как держится. Это он уже с трещинами поломано. Вот они, трещины. Что тут ему намазали, наворотили. Здесь какие-то, блин, щели дикие. Здесь вот все нормально, вроде закрыли. Закрыто все. Здесь щель какая-то дикая, непонятно. Как будто бы оно не дозакрыли, что ли, или что там. Ладно. Сейчас будем все разбирать, смотреть и по факту уже с человеком общаться. Начнем с разбора пластиковых накладок полосков. Так, ну задняя накладка пластиковая у нас снялась, потому что она была сломана. Вот, здесь вот такой вот болт. Не помню, Е12 или сколько. Вот пластиковая накладка. Дальше вторая пластиковая накладка. Сейчас мы ее также будем снимать. Конечно, предварительно вот это все убирать отсюда.
нам не мешалось. В общем, сейчас. Сначала снимем заднюю крышку на сиденье. Для того, чтобы нам отсоединить подголовник, чтобы было легко сиденье потом вытащить наружу. После того, как мы все снимем и отключим. Снизу крышка прикручена вот так вот на два самореза. Вот такие два самореза. Это Торкс. Сейчас посмотрим. Торкс 20, да. Откручиваем два самореза снизу. Дальше у нас телодвижение слева и справа. Вот здесь вот слева и справа. На уровне, где заканчивается карман, есть два вот таких вот крючочка. Они уже у человека отломаны. Один был, вот он, загнут. Здесь второй крючочек. Здесь нужно быть очень аккуратным. Первоначально нужно надавить с левой стороны. Вот здесь вот. Очень сильно нужно надавить, ничего страшного. Этот крючочек тихонечко выйдет, подать спинку на себя. И потом второй крючок вытаскивать. Но этот крючок здесь уже какие-то изверги жестко вытащили. Поэтому тут дело такое. Так, дальше. Спинка держится сверху еще на двух вот таких вот крючках. Эти два крючка, в свою очередь, имеют два вот таких вот зацепа. Они тоже податливые зацепы. Но хитрость вся состоит в том, что они просто так вниз спинку, если после того, как открыли все, вниз если тянуть, она не потянется. Она будет здесь цепляться за вот эти два выступа. Вот этими двумя зацепчиками. Что необходимо сделать? Необходимо потихонечку, блин, ну какой вообще неудобно снимать. Потихонечку, значит, с вот этой стороны сильно внутрь нажимаем и правую сторону вот так вот двигаем, толкаем, и соответственно вот так вот тоже и левую сторону. Тихонько, но при этом нажать надо на вот эту область, вот где заходит центральная часть спинки, вот эти вот ребра жесткости ее. Вот, мы сильно нажимаем, не боимся. И она потом потихонечку она клац и вниз отщелкнется. Ой-ой-ой, да. Вниз вот эта вот защелка, она отщелкнется. Вот. И вот эта вот защелочка точно так же. Берете уже с левой стороны, вот так рукой сильно внутрь нажимаете, чтобы вот это вышло из зацепления с металлом. И туда-сюда. И это надо делать вот прям, ну, сразу может не поддаться. Греть ничем не получится, потому что здесь вообще очень жестко. Ну, поролон не отодвинете, туда просто так не подлезете. Все, сейчас мы спинку сняли, у нас есть доступ к подголовнику. И чтобы снять подголовник оттуда, стащить мы его сейчас вот этими вот. Там такие как стопора стоят, мы эти стопора сейчас снимем, выщелкнем подголовник и спокойно его уже вверх вытащим. Вот, спинка, вот еще внизу имеет такую направляющую, вот такая. Левый и правый крючки отщелкиваются легко, не надо ничем туда лазить, ничего туда делать не надо. Это надо подавать спинку влево, вправо. Здесь, конечно, крюк жесткий. Кто-то уже оторвал. Что делаем дальше? Дальше у нас вот такие две скобы стоят. Вот они изнутри одеваются, вот оттуда, чтобы защелкнуть вот эту часть подголовника. Вот здесь и вот здесь. Вот мы эти две скобочки оттуда вот таким вот шилом под 45 вот сюда залазите. И, ну, под 45 можно под 90. И туда, в сторону сиденья, к рулю, короче, их двигаете. Вот именно изнутри они подстегиваются хорошо. В общем, короче, скобы поснимали. Вот они у нас в руках. После того, как скобы сняли, спокойно, ну, спинку нагибаем назад. И спокойно подголовник вытаскиваем. Вот этот подголовник. В принципе, у нас по нему вопросов никаких нет. Мы его убираем подальше, чтобы было удобно снимать сиденье. Вот и все. Так, поехали дальше. Ну, теперь уже нужно отстегивать и накладки снимать. Дальше добираемся до задних болтов. Так, у нас ключ Е12. Вот такой вот. Так, заднюю накладку снять прям вот в салоне не получится.
она там летая. Вот эта часть с вот этой частью снизу под полоском, она полностью летая. Ее просто так вот сдернуть, тянуть не надо, влево-вправо тащить не надо, сломаете, не получится. Она снимается только после того, как сиденье, скорее всего, вытащим из машины аккуратненько. И там уже нагреть можно, подтянуть что-то уже там по месту, без фанатизма. Потому что здесь у нее зацепов как таковых нет, но есть на полоске зацеп снизу, там такая выступ огромный. Ну, для съема он огромный, не даст снять. Все, пошли на передние болты. Задние освободили. Все нормально. Вот, пока снимали передние болты, вот что нам половица здесь выдала. Она вообще здесь просто задралась. Блин, это ужас какой-то. В общем, сейчас нам нужно снять вот эту вот накладку. Вот. Сначала снимаем огнетушитель. Вот здесь вот у него тянем вверх. Да что ж такое с фокусом? Потом он вот так вот расходится, его ремешок, и он вытаскивается. Дальше откручиваем вот эту вот его посадочное место огнетушителя, чтобы оно нам не мешалось работать. И потом снимаем его. Вот эти вот накладки, они также не снимутся здесь просто так, потому что они друг с дружкой спаяны по нижней части, по полоску. Передняя и вот это вот. Передняя левая, передняя правая. Поэтому берем ключ и откручиваем болты. 30-м торксом открутили два болта, вот эти вот крепежные, посадочного места огнетушителя. Вот так вот оно стоит здесь. Потом его в левую сторону на выход вытянули, сняли, чтобы оно, ну, реально нам мешаться будет. И вот отключать штекера и тому подобное. И все. Так. Что мы тут у нас скрывается? На полу валяется. Просто так болтается. Странно. Что-то не работает. Это тоже не подсоединено. Ну, в принципе, все, что видели, все так и осталось. Единственное, нужно сейчас отключить общие две фишки. Безопасность и основную по электроуправлению. Если на этом автомобиле не снимать аккумулятор и отключать фишки таким образом, то ошибка пропишется, 100% пропишется, поэтому там уже на усмотрение, на свой страх и риск можно спокойно отключать аккумулятор, кому страшно. Вот. Либо можете не отключать, но потом ошибку надо сбрасывать. Откручиваем болты и отключаем два этих. Ну тут вот все интуитивно тоже. Вот раз нажали защелочку, вот она. И туда двигайте, она его вытащит. Ну и здесь по бокам вот они, две маленькие такие защелочки. Их ногтями поддеть с двух сторон и на себя, и она вытащится. Все. И тогда шнур мы, основной шлейф, вернее, мы освободим и сиденье вытащим из... Ага, подождите, вытащим. Что-то я разогнался, совсем забыл про ремешок. Тут же ремешок еще должен отстегнуться. Так, тогда полезем потом отстегивать ремень. Сейчас мы вот это все открутим. Поехали по ремню. Значит, ремень у нас здесь прикручен. Торкс 50, по-моему. Закрыт вот такой вот пластиковой крышкой. Как снимается пластиковая крышка? В пластиковой крышке есть куча зацепов. Вот этот верхний, он вот сюда вот цепляется. Задний, нижний, он цепляется вот здесь вот. Вот сюда. Сзади. Потом центральный, вот этот вот, он цепляется вот сюда. Потом нижний, вот этот вот, его зацеп, вот он. И передняя направляющая, она как вставляется. То есть она вот сюда попадает.
Значит, смысл в чем? Крышка одевается вот так. Она сначала передний направляющий, он туда одевается, потом вот так вот вставляется и всеми этими зацепами защелкивается. Ну, крючки, защелки все в принципе можно сломать, если сильно, конечно, захотеть. Но смысл в чем? Подать пластик плюс-минус податливый, начинаем снимать с задней части по кругу, периметру. Оттягиваем заднюю часть на себя, вот эту вот на себя и тихонько тянем. После того, как оттянули эту заднюю часть, дальше крышку снизу тихонечко вверх давим, выходит из зацепления вот это вот, и верхнюю часть на себя тихонько. Как вот эта вся отсоединилась, вот здесь будет держать по центру вот этот вот крюк. Его необходимо снизу аккуратненько вот так вот крышку поддавливать вверх, но при этом вот эту чуть-чуть натягивать, и он тогда освободится. Аккуратно, тихонечко он выскочит. Вот, нижняя часть вот это нужно снизу, короче, залезть вот так вот и рукой вниз потянуть и на себя. И тогда крышка отсюда отцепится. А передняя, ну, потом, когда она вся будет свободна, просто вперед ее вот так подаете, и все, и крышка здесь. Все на месте, все целое. Ничего не сломано. Получили доступ к болту. Сейчас будем откручивать его. Ну, то сейчас не принципиально, она не сильно нам нужна снимать. Посмотрим, что дальше у нас. Откручиваем болт торкс 50. Я ошибся, здесь не 50, здесь 45 торкс. Мы открутили его. Вот. Ремешок, в принципе, нам не мешает. Мы его пока там оставим, чтобы он не скрутился весь. Пусть болт, как утяжелитель, будет на нем. Так, все, болты мы передние также открутили. Сейчас сиденье выставляем в нужное нам положение. Выдвигаем, как нам необходимо для работы. Полностью все механизмы, чтобы были открыты, раскрыто сиденье. И будем смотреть, что там у него трещит или пищит, или скрипит. Спинку ставим. Да, все вверх, все вверх. Ну, в принципе, можно уже и вытаскивать его из машины. Сейчас отключим шлейф и вытащим сиденье из машины аккуратненько. Да. Так, дальше мы это сиденье приподняли, поставили его на задние, вон задние стопора, вернее, ну, направляющие, чтобы снять вот эту вот крышку, которая здесь одевается, и переднюю крышку. Значит, крышка вот полностью, она идет летая, выглядит вот так. Вот у нее зацепчик, вот я показываю пальцем, вот он, вот. И этот зацеп необходимо после того, как мы все приподнимем, если хотите здесь на месте снимать, необходимо приподнять чуть-чуть сиденье и туда пролезть лопаточкой и аккуратно вниз подать. И вся эта конструкция, вот эта вот вся, выйдет из зацепления. Там на ней ничего такого нет. Никаких больше зацепов нет. Так, и вот эта конструкция, ну, абсолютно так же. Она вот здесь имеет зацеп небольшой. Также ее поднимаем. Правда, оттуда уже надо подлазить. Нажали, вверх подняли, вниз опустили и вперед потянули. Все, конструкция слезла, чтобы они нам не мешались и, не дай бог, не сломались в процессе съема сидения. Так, заднюю вот ту пока мы снять не можем. У нее направляющая, она большая. Ну, вместе с седлом она у нас тогда пойдет на операционный стол. Все, седло вынимаем из машины. Как снимается, получается, задняя правая накладка. У нее тут стоит штырь, вот такой вот. Это направляющий штырь для полозьев. Накладку, соответственно, нужно на себя вытащить, чтобы вот эта вот часть накладки уперлась в штырь. Потом повернуть ее боком вот таким вот образом. Так сказать, чуть-чуть на излом ее взять. И аккуратно от маленького полозочка, от маленькой высоты полоска, вот через вот этот вот уголочек, вот этот пальцем показываю,
вокруг штыря тихонечко снять. Все, накладка снята. Нам ничего не мешает. Мы можем спокойно работать с сиденьем. Ничего не лопнет, не треснет нигде. Сейчас все остальное будем снимать, смотреть, в чем проблема. Нам нужно добраться до причины скрипа сиденья. Поэтому мы сейчас исключим все болячки мерсовские. Мы снимаем вот эту крышку, накладку декоративную. У нее раз, два, три направляющих. Раз, два, три. Раз, два, три, 4, 5 зацепов. Ну, если интуитивно так смотреть, вот на зацепы вот с этой стороны. Вот раз поближе, который здесь. Следующий, второй. Вот эти два в зоне доступа находятся. Оттуда можно достать. Дальше вот этот вот здесь вот спокойно на себя можно шилом потихонечку подтянуть. Они легко расщепляются, но лучше руками не тянуть, лучше помогать себе либо шилом, либо чем-то туда подлазить. Вот следующий, вот так нажимаете, она вон двигается, отходит. И верхний еще есть вот такой зацеп. Все, крышка у нас снята. Дальше снимаем вот эту пластиковую крышку. Она у нас Torx 20. Раз, два. Так, ага, она еще из двух состоит. Это е-мое. Ладно, в общем, сейчас снимем, покажем. Снимаем вот эту крышку. Откручиваются 4 болта на Torx 20. Да, Torx 20. Раз, два, три, 4. Дальше она здесь легко слезает. Вот самый основной крюк, который не дает слезть. Сначала отсюда подаем вперед, чтобы она вышла из вот этих вот тут два ее зацепа. Один зацеп, второй зацеп, даже три. Она спокойно вперед подается, легко выходит. Как она вышла, тогда ее тянем вот сюда назад и через вот эту часть, вот этот крюк снимаем. Все, она у нас в руках. Кто-то тут ее прыскал, мазал уже походу тефлоновой смазкой. Не знаю, пока неизвестно, что к чему. Ну, еще есть подозрение на торсион у нас. Он сухой почему-то. Здесь у него. Вот надо будет нам торсион проверить. Так, теперь снимаем. В принципе, можно снять и заднюю крышку. Вот это вот со всей ерундистикой. Тут раз, два, три, 4 болта. Ну, она нам тяжело сейчас поддастся, но она нам не мешает для дальнейшей работы. Вот здесь тоже все пластиковое. Блин, ё-моё, все пластмассовое. Так, ну, переворачиваем на другой бок сиденья. Нам нужно отстегнуть спинку и добраться до нижней части, чтобы мы открутили спинку. Ага, тут открутить спинку не получится, по-любому надо вот это снимать. Значит, снимем ее, сдвинем в сторону. Болты вот эти открутим, Torx. И пластмасску эту пододвинем. Вот у нее еще есть вот такая защелочка здесь. Быть аккуратным надо. Вот она. Выщелкнем, вытащим. Или может сразу корыто снимем. Ну, посмотрим. Можно и корыто сразу снять. Оно здесь держится легко. Сейчас отсоединим эти воздухошланги и все. Так, и подогрев отсоединить надо будет. И внутрь залезем, посмотрим, в чем там проблема. Думаю, лучше корыто снять будет проще потом. Так, ну что, тогда корыто как снимается? У нас Torx здесь 40 или 30, по-моему. Сейчас посмотрим. Нет, это 30-й Torx. Откручиваем 2 торкса и снимаем вот эти вот скобы. Когда снимем скобы, у нас корыто вот это вперед подастся. Необходимо будет снять быстросъем. Тут нет. Да, быстросъем. Надо будет снять воздушный шланг. В общем, ладно. И подогрев, который туда уходит. Вон там. Вон он, этот подогрев. Провод. Мы его отследим и отключим. А здесь оно просто держится на усилителе заднем. Здесь мы отключили шланг. Шланг у него не на быстросъеме, к сожалению, оказался, а на вот таком вот зацепчике маленьким.
Вот этот маленький зацепчик, он, когда шланг внутрь вставляется, он как действует как крючок. Он его изнутри цепляет за вот эту вот пластмасску, вот, и держит. Поэтому его нужно желательно поднагреть немножечко и аккуратно сюда подлазите тоже шильцем и его отодвигаете без фанатизма. Аккуратно отодвинули, чтобы не сломать. И все, и она отщелкивается. Здесь мы открутили вот эти вот крепежные элементы. Торкс 30, да. Сиденье вверх потянули, оно у нас снялось. Вот крепежные элементы у нас пластиковые здесь на седле остались. Их тоже можно, в принципе, снять. Они вот такого вот формата, чтобы их не сломать, их можно раз, оба снять. И сейчас отключаем подогрев. Подогрев у нас идет вот сюда на синий штекер. Вон он. Сейчас мы этот синий штекер рассоединим. И все, и седло можно вытаскивать. Тут больше. А, нет, стоп. Сначала еще отключим этот фонарь, в общем, снимем. Подсветки ног пассажиров. Да и все, больше ничего там нет. Как снимается задний фонарь? Задний фонарь, значит, имеет вот такие вот клипсы. Они вставляются вот сюда внутрь. В общем, их надо поддеть либо тонкой лопаточкой, либо клипсодером. Сами эти клипсы вытащить. Вот они. Убрать. Потом клипсодером также потихонечку подлезть и повытаскивать фонарь. Дальше внутри нам откроется вот такой вот тоже штекер на подсветку фонаря. Снимем клипсу его, вернее, ёршик. Вот здесь вот он находился. И все, сиденье можно вытаскивать. Так, отсоединили мы, кстати, этот провод подогрева. Он такой не супер сложный. Ну, все. Что у нас? Сейчас вытащим, значит, сиденье. Дальше откручиваем пластмасски с доступом, чтобы у нас был доступ к болтам спинки. Да. Вот эта пластмасска, она откручивается. Будьте внимательны, здесь 4 болта. 2 в центре одного маленького размера и 2 по краям от больших размеров. Ой, сейчас и не попадешь, наверное, в них. В общем, короче, когда открутили вот эту часть, ее берем вот сюда на изгиб и вытаскиваем на себя. Заднюю часть аккуратно отщелкиваем вот эту, но она сама выскочит, в принципе, оттуда. Поворачиваем, вытаскиваем, все, она у нас в руках. Блин. Тут бы не забыть, что 2 в центре, да? Ну, доступ здесь к спинке имеем. Седло мы уже сняли. Сейчас ту сторону разберем. Будем осматривать, в чем проблема. Да, когда седло сняли, здесь вот с этой стороны не дало ей сниматься еще шлейф проводов. Его тоже надо будет клипсодером аккуратно снять. Ну, а так все вроде отщелкнулось. Брус. Так, ну, сейчас тут в сторону будем снимать. Как снимается правый пластик? Крышка пластиковая. Откручивается торкс 20-ка, но крышка просто так не отстегнется. Здесь у нее защелки на самой крышке вот таким вот образом стоят. Они вот такие хитрые. Вот раз. 2, 3. Вот, они ломкие, их надо нагревать. И одна, вот эта вот направляющая, но она уже была сломана, она цепляется вон туда. А защелочки цепляются вот раз, два, три. В общем, смысл в чем? Как снимается? Нагревается все это дело, и потом вот здесь вот руками вон туда по направлению надо давить и вверх поднимать. То есть надо давить и вверх, давить и вверх. Вот так вот. Их 3 штуки. Раз, два, 3. Давите внутрь и наверх. Ну только желательно нагреть, иначе сломаются. Вот отсюда нагреваете их, давите и вверх. Все, как вы их раздавили вверх, они вот та вот может не отщелкнуться, у нее доступ
есть вот тут вот. Вот здесь вот доступ есть к ней. Но так как она уже была сломана до нас, то она нам и не понадобилась. Так, передние две вот сюда защелкиваются. Вот за вот эти два выступа. Вот две их защелочки. А основная направляющая это вот. Потом ее вот так вот вперед и снимаем. Да, здесь уже вот эта штуковина была сломана. А все остальное мы сняли. Ну, понятное дело, когда что-то сломано, она снимается легко. Вот эти два зацепчика тоже ломаются. Туда подлазить нужно аккуратно шилом. Нагревать обязательно. Нагревать это АБС пластик. И все. Сейчас вот эту часть снимаем как? Откручиваем на себя вниз. Поворачиваем. Вытаскиваем. Все. Так, ну разобрали мы сиденье. Нижнюю часть смазали. Все остальные пластики, обивку сняли. И у сиденья, получается, мы обнаружили вот такую уже хорошо натертую картинку с этой стороны и не сильно натертую с вот этой. Вот это то, что вызывает скрип на сиденье. Вот оно. Это металлический пруд самого седла. И с этой стороны тоже не сильно. Короче, смысл в чем? Человек вот сидит, ерзает на сиденье, и у него, получается, подушка в корыте также ерзает, и вот она ему трет. Он говорит, какой-то скрип металлический. Вот она ему так хорошо натерла, что тут уже нехилая выработка получилась. Мерседес. Как он там? Бармалей, да. Вот. И вот это тоже моментики. А где же она тут у нас трет? И это тоже. Ага. Нет, ну это по пластику трет. Тут не должно скрипеть. Ну вот. Зад точно скрипит. На Мерсе сделали сиденье, убрали скрип, смазали торсион. Что еще сделали? Убрали пластмассу, значит, всю прошли моделином по периметру, чтобы она уже не сковчала у него. В общем, на этом Бармалее еще сделали на сиденье вот там вот, что об ковшик протертый поролон терся, проклеили там. Ну и седло, соответственно, собирается все вот сюда в обратном порядке, как и разбирали. Как разбирали, я все показал. Все нужно защелкнуть, чтобы нигде ни щелочек, ничего нигде не было. Блин, подсветки нет. Все назад установили. Все, что было до нас сломано, приклеили, припаяли, подремонтировали. На спинке тоже крючок один сделали. Нижние частички вот эти вот все теперь не шатаются. Не выскакивают сами по себе накладки. Все. Скрипа уже у человека точно быть не должно. Но он еще и просит второе сиденье ему также продиагностировать по полной программе. Ну, это уже на будущее. Ремень, все прикручено. Будем надеяться, что скрип мы побороли. Тут самая главная цель была показать, как разбирается. Ну, собирается все в обратном порядке. Спинку мы полностью не разбирали, поэтому она как есть, так есть. Основное это пластик, как снять и вытащить из машины. Все. Бармалей отремонтирован. Может клиент ехать спокойно.